Приехала я в курятник, и сегодня у меня предстоит очень сложная работа, от которой зависит дальнейший весь год в курятнике. Сегодня, видите, у меня молодых курочек очень много, и им очень тесно в этом вольере. В этом году так получилось, что курочек у меня очень много. Обычно очень много из инкубационного яйца выводится петушков, поэтому для перестраховки в этом году заложила очень много яиц, и получилось у меня много курочек. Обычно я молодых держала вот в этом вольере, и здесь было им достаточно места для выгула и для содержания внутри помещения. Но так как в этом году их очень много, и чтобы не было расклева, потому что вот такая скупченность и большое количество кур на 1 квадратный метр приводит в первую очередь к расклеву. Теснота играет нам очень плохую здесь роль. И поэтому в этом году я делаю наоборот. Старых кур всех убирать я не хочу, потому что есть очень красивые курочки. Их будет меньшинство. И поэтому я решила молодых курочек переселить в первый вольер, потому что здесь большой выгул. А так как центральный вольер имеет у меня вот такой выгул, здесь будут жить у меня старые курочки. Очень старых, конечно, я оставлять не буду. Оставлю только прошлогодних и позапрошлогодних. И вот сейчас этим буду всем заниматься. Это очень ответственный сегодня день. И, честно говоря, даже не знаю, как это сделать, с чего начать. Но приблизительный план действий у меня, конечно, есть. Вся сегодняшняя работа зависит от того, как правильно это сделать. Потому что для того, чтобы не ловить по одной курице и не переносить, можно сделать это с умом. И сейчас я вам покажу, что я придумала для этого. Конечно, всегда я вам говорю о санитарном состоянии помещения. Это очень важно. Но санитарное состояние выгула не менее важное. И всегда вам говорю о том, что прежде чем поселить туда птицу, нужно подготовить и выгул, и помещение курятника. Так как у меня куры содержались рядом, вот они друг друга видели через сетку, контактировали, то особой опасности в переселении не будет. Вот так вот через сетку они друг друга видели и так жили все лето. В идеале, конечно, это снять хотя бы небольшой слой этой земли и вывести на огород, потому что здесь все удобрение, очень хорошая земля. Но этого делать я, конечно, не буду. А вот убрать, хотя бы загребти весь помет, который здесь высох и находится на поверхности выгула от старых кур, это сделать нужно обязательно. Особенно, когда была сухая погода, без дождей, помет подсыхает и находится на поверхности этого выгула. Это легко можно собрать веером, сгребти и вынести на огород. Это будет хорошее удобрение.
из первого вольера, куда будут переселяться молодые курочки, выношу абсолютно все. И кормушки, и насесты, все это будет обрабатываться, мыться. И будут выноситься даже гнезда. Гнезда у старых кур останутся именно эти. Гнезда буду менять местами, а перед тем, как менять местами, я соберу яйца. Конечно же, сейчас в этих гнездах есть яйца за 3 дня, пока меня здесь не было. И, естественно, с яйцами переносить гнезда это было бы неправильно. Возможно, кто-то скажет, ну так соберите сейчас яйца и вынесите гнезда. А сделать это я не могу, потому что гнезда все сейчас заняты. И там сейчас сидят куры. И там сейчас несутся куры. Смотрите, видите? Поэтому я сейчас занимаюсь, видите? Вот одно только гнездо пустое. Я поэтому сейчас занимаюсь той работой, которую я могу сделать до того, как перенести гнезда. Это я могу сейчас убрать здесь в вольере, я могу сейчас сделать, перенести кормушки, помыть насесты. А потом, в самую последнюю очередь, перед тем, как перегонять кур на новое место, вот тогда я перенесу эти гнезда. Бедные куры несутся даже на улице. Гнезда. Нашла себе гнездо и несется. Все. Снесла яйцо в это металлическое гнездо прямо на улице.
А я вам покажу, чем я занимаюсь. Я крашу стены. Гнезда вот так посередине стоят, прямо с яйцами. И куры с этих гнезд выскакивают. И вы знаете, кто сейчас сидит в гнезде? Для меня это, конечно, новость. И я теперь понимаю, где яйца марана за прошлую неделю. В гнездо зашла курица маран. Подстилка, смотрите, нету. Нестись ей некуда. Поэтому она была вынуждена. Я крашу стены, а она зашла сюда в гнездо. И вот если сейчас будет яйцо марана, то значит эта курица несется, и эти яйца удачно съедали все куры. Потому что несла она, видимо, ее в подстилку, это яйцо. Вот такая вот новость. Вот она сидит. Сейчас мы подсмотрим. Смотрите. Видите? Курица марана. Она просто неслась в подстилку. И куры съедали ее яйцо. Я понимаю, что выглядит это аномально. В курятнике мыть пол. Скажете вы, с ума сошла. Но я делаю так всегда. Это те, кто со мной давно, те, кто смотрят мой канал. Я всегда показываю перед заселением цыплят. И даже когда у меня уже живут цыплята, я все время мою пол. От этого зависит у нас здоровье и яйценоскость кур. Ну, практически все готово. Иду за ведром собирать яйца. Для того, чтобы перенести эти гнезда старых кур во второй вольер. А гнезда молодых кур перенести сюда. Но для этого нужно собрать яйца. Чистенько. Стены подсохнут, станут белые. Обязательно стены обрабатываю известью. Даешь яйца? Собирать пришла. Обязательно стены белю известью. Это не только для красоты, но и борьба с паразитами. Они очень не любят, когда на стенах известь. Так, открываю гнезда и собираю яйца, чтобы легче было переносить и чтобы не разбить яйца, естественно. Ну ладно мне кричать. Давай, иди гуляй, иди. Давай, давай, иди, не мешай. Основную главную работу я уже сделала. Для меня самое главное это убрать здесь, все побелить, почистить. Ну, а второй этап трудности это перегнать кур. Можно было бы без проблем старых кур выгнать на траву из курятника, но у меня там ходят цыплята и ходят индюшата. И, конечно же, это будут драки.
И спокойно можно было бы перегнать, а потом, естественно, загнать. Они сами зашли бы вечером. Но я придумала кое-что, как мне их всех поменять местами. И курица Марана до сих пор сидит в гнезде. И у старых кур неплохо. Хорошо, яиц нормально. Сидит вон. Сейчас будет яйцо. А как же нам переносить? Ну, будем вместе с ней переносить. Вместе с курицей. Еще одно яйцо. И причем сидит она не одна. Еще вот курица сидит, несется. Ну, придется нести. Еще одна пришла нестись. Придется нести гнезда вместе с курочками. Выгонять никто не будет. Зато переедут сразу к себе домой, прямо в гнездах. А я иду собирать яйца у молодых кур. Это яйца от моих старых кур. Я уже не дождусь, когда эти мои молодые курочки будут на большом выгуле, на свободе. Потому что им здесь очень-очень тесно. Так, заходим. И сразу видим сюрприз. Начинаю сбор яиц в подстилке. И вот, смотрите, свеженькое, горяченькое. Забираю это яйцо. Только-только кто-то снес. А это, может быть, лежит уже и давно. Я сюда не заходила, а сразу пошла убирать вольер. Так, 2 яйца уже есть. Естественно, почему я откладывала на последний момент перенос гнезд? Потому что, естественно, идет сейчас яйценоскость как раз. Поэтому отодвигала, но уже дольше ждать я не могу. Мне уже нужно срочно переносить и переселять кур. Поэтому будем забирать яйца прямо из-под кур. Ого! Наскладировали. Класс! Какие красивые зеленые, да? Разного отлива. Так. О, какая красотища. А ну-ка. Ну, молодые куры мне уже дают больше яиц, конечно, чем старые. Поэтому я так спешу с этим переселением. Ну-ка еще посмотрим здесь. Все я собрала? Да, вроде бы все. Так. Видите? Квочка. Вот это да. В 5 месяцев уже она квочка. Смотрите. Слышите? Слышите, как она квокчет? И вот так вот, если квочка, курочка и яйца забираются раз в несколько дней, то эта курица может греть теперь яйца. Насиживать, начинать их насиживать. Поэтому это не очень хорошо. Это не очень хорошо. Нужно убирать уже солому и яйца, когда будут скатываться в яйцесборник. Курица, естественно, греть яйца не будет.
Вот почему хорошо иметь вот такие гнезда с яйцесборником, со скатом яиц в яйцесборник. Но у меня пока что солома, пока я приучаю кур нестись в гнезда. Вот так застилаю солому, они приучаются сюда нестись. А потом я солому уберу. И все, и у меня куры будут нести уже в обычное голое гнездо на линолеум. Ой, что это за яйцо? Смотрите, оно какое-то прямо синее. Оно синее. Ничего себе, что это такое? Кто несет, не знаю. Это пластиковое остается. Так, и еще одно гнездо у нас. Ого, смотрите, как смяли поклад. Резиновое яйцо. Кто-то топтался. Так топтался. А оно, между прочим, из толстого плотного пластика. Ну, в этих гнездах уже можно и убирать уже эти яйца, которые я кладу для привлечения. Ну, а это невероятно большое. Смотрите, какое огромное яйцо. Вот по сравнению с обычным яйцом молодой курочки. Все. Ну, это пока пусть лежит, но его уже можно убирать. Оно уже роли не играет. Так, вроде бы все. Вроде бы здесь все собрала. Еще посмотрю в этом гнезде. Еще посмотрю в этом гнезде, потому что там видела курица какая-то сидела. Ого! Вот это да! Смотрите! Класс! 3 яйца в этом металлическом гнезде. Молодцы! Класс! Все, видите? Теперь уже и работает и это гнездо. Значит, это гнездо нужно тоже обязательно перенести в первый вольер. Вот так вот приучаются куры нестись вот в такие гнезда. Я еще проверяю внизу, может быть, что-то. Все, это гнездо уже у нас работает. Сюда какая-то курочка уже несется. Прекрасно. Вот какое ведро яиц нанесли мне куры за 3 дня. Смотрите. Красота. Все цвета радуги. Так, как я и хотела. Молодцы. Наверное, снеслась. Точно, смотрите, мокрая. Молодец! Вот кто несет у нас большие яйца. Смотрите, какое оно большое. Вот кто несет такое яйцо. Прямо при мне снеслась. Я только собрала под ней яйца. Класс. А вот, смотрите, вот курочка тоже какая-то снесла первое яйцо. Ну, вот такой вот результат. Может, мне не уходить? Тут постоянно будут яйца появляться. Девчонки. Сегодня переселю их, и будет у них красота. Пока собирала яйца у молодых кур, наверное, сюда еще кто-то снесся. Ты снеслась? Давайте посмотрим. Опять иду сюда. Опять в эти гнезда буду смотреть. О.
Нет, ничего нету. Обманщики, ничего нету. Нету. Ну, сейчас я в гнезде посмотрю. Может, там задержалась на мусоре? Ну, выходи, выходи, выходи. Точно. Смотрите, вот яйцо. И почему-то оно, смотрите, с кровью. Это плохо. Надо посмотреть эту курочку, потому что эта курочка не молодая. А может быть, это ее первое яйцо старой курицы? Но я ее заметила, надо будет посмотреть. Словить ее и хорошо рассмотреть. Я в таких случаях обязательно смотрю яйцевод. А я забираю яйца, раскладываю в лотки и дальше занимаюсь переселением кур. Курица, которая снесла яйцо, она сразу идет кушать. А если вы кормите своих кур по времени, по расписанию, утром и вечером, то курица снесла яйцо, а кушать ей нечего тогда. Поэтому у моих кур вот такая есть возможность всегда покушать. Закрыта одна сторона, вторая. И опять говорю, как выручают вот такие сетки. Это и на огороде, и в курятнике. Они меня всегда выручают. И причем очень хорошо с ними работать. Теперь перегоняю молодых кур всех. Это, конечно, будет сейчас цирк. Но что сделать? Все выходим, выходим. Все выходим. Все, давайте. Все. Закрывается. Все, эта контора для вас не работает. Все, выходим. Надо было мне принести им вкусняшек. Я не подумала над этим. Надо было мне вкусняшек им туда принести. Они вкусненько все перебежали. Так, здесь закрыто. Выходим. Давайте. Ну, давайте. Все выходим. Нет. Давайте, показывай. Смотрите, вон пример вам все показываю. Выходим. Быстренько. Давай, Петя, веди. Петух, ты ж должен всех вести. Не бойтесь, давайте, быстренько. Так, молодцы. Выходим. Все выходим. Чуть-чуть осталось. Все, будем сейчас. Одна осталась. Ура! Цып. А теперь сетка передвинулась. И здесь оказались старые круги. И бежать. Давай, заходим. Так, практически. Почти. Заходим. Теперь этот вольер я разбираю. И все, эти курочки остаются в новом вольере. Сетка свою работу сделала. И обязательно вот это гнездо заношу старым курочкам. Обязательно. Гнездо, чтобы у них было все так, как было. Все. Ничего не поменялось, кроме того, что стало в другом месте. Все.
на новом месте осваиваются. Так. В самом курятнике, смотрите, собрались все. Сейчас я застелю им солому здесь, все сделаю классно. Смотрите, какой у вас большой вольер теперь. Смотрите, какая красота теперь уже. Осваиваются, знакомятся. Большой просторный вольер в ихнем распоряжении теперь. Так, сейчас будет красота. Много соломы не буду использовать, на потом. Так. И смотрите, как съели ракушку. Я показывала, как я недавно подсыпала ракушку. Куры, которые начинают нестись, которые усиленно несутся, строительный материал. Курочка хочет нестись. Курочка хочет нестись. Усаживается в солому. Меня такое не устраивает. Надо в гнезда нестись. Все, вот туда неси яйцо. И там сейчас у нас будет яйцо. А тут уже, смотрите, уже сидит. Смотри. Не успели поставить гнезда, уже сидит. А это, кстати, наверное, квочка. Уже уселась. Ну, противная. Да. Смотрите, видите? Вот, квохчет. 5 месяцев молодой курочки. Посмотрите, что творится. Что это такое? Конец сентября. Квочка. А вот тут будет сейчас тоже. Вот. Видите? Сейчас будет яйцо. Уже на новом месте, в новых условиях. Квочка, давай выходи. Вот, самая настоящая квочка. Квокает и ищет яйца, на которые хочет сесть и насиживать. Но, дорогая, скоро будет снег, никаких яиц тебе не будет. У молодых курочек, которые только начали нестись и которые только начинают свою яйценоскость, и те, которые только-только будут нестись, огромная потребность в кормовой ракушке. Я пополняю эту бункерную кормушку практически каждую неделю.
догадайтесь, что я вам сейчас покажу. Что я вам сейчас покажу? Я совершенно случайно сюда зашла. И смотрите, что здесь. Шелковые снесли 4 яйца. Кто именно из них, я не знаю, но смотрите, 4 яйца шелковых. Ну и, конечно, гадят в гнезда. Вот почему я не люблю такие гнезда с соломой, но пришлось поставить им. И смотрите, и довольно такие крупные уже у них яйца. Ну и не странно, потому что шелковые уже у меня 2-й год им пошел. И вот так. А я, когда шла, собирала с ведром, даже не зашла сюда и не посмотрела. А я даже не собиралась сюда и заглядывать. А у меня шелковые начали нестись. Ну, где-то месяц яиц не было, они линяли. Я вам показывала, смотрите, какого цвета перелиняла серая. И стала вот такая у меня красивая. Теперь покажу вам, как получилось все. Это первый вольер, в котором содержатся молодые курочки. Вот смотрите, видите, обстановка точно такая, как и была во 2-м вольере. Ничего абсолютно не поменялось. Точно так насест, те же гнезда, те же кормушки, все то же самое. Это для того, чтобы курочка не стрессанула, чтобы курочка не сбросила яйцо нести. Единственное, что я поставила им, оставила вернее, вот эти гнезда, которые низкие, это для крупных, тяжелых голошеек. И вот смотрите, как с удовольствием туда уже идут куры. Ого! Смотрите, в одном гнезде, по-моему, там несколько кур. Это при том, что только-только все произошло. Смотрите, уже какая-то курочка снеслась. И, наверное, сегодня придется собирать 2-й раз яйца. Все то же самое, ничего не поменялось. Молодец, ты уже снеслась на новом месте. Умница. А кто же сюда уже зашел, интересно мне? А ну-ка посмотрим. Смотрите. И еще одна. Голошейка. И еще одна сидит. Все, ухожу, не буду мешать. Придется еще раз приходить за яйцами. Вот так вот. Посмотрим, как куры приняли новую обстановку.
помещении у них все точно так же, зато у них теперь большой выгул. Большой выгул. И покажу вам старых курочек, как они тут устроены. Все у них хорошо. Вот, смотрите, как старые курочки. Здесь у них тоже все точно так же, как было в первом вольере. Ничего не поменялось. Вот, смотрите. Все точно так же. Их любимое гнезда. Металлическое гнездо. И насесты. Про насесты хочу сказать отдельно. Насесты все я выносила. Мыла с помощью Доместоса. И со шланга под большим напором их всех мыла. Особенно уделяя внимание на стыки насестов. Потому что в этих местах очень хорошо любит жить блошка. Поэтому все вот эти места обработаны Доместосом хорошо мочалкой залито. И потом просто промыла под напором со шланга водой. И так я сделала со всеми насестами. И у молодых кур, и у старых. Я надеюсь, что эти гнезда, которые остались внизу, в нижнем ярусе, они понравятся тем курочкам, которые несли яйца в подстилку. Понравилось ли курочкам нашим молодым на новом месте? А я пришла это посмотреть. Я взяла маленькое ведерко, и сейчас мы посмотрим, как понравилось нашим курочкам на новом месте. А понравилось или нет, это мы узнаем по количеству яиц. Так, смотрим. Подстилки пока не вижу, но начну собирать с гнезд. Квочка уселась. Так, тут у нас 2 яйца. Это уже снесли куры, молодцы. Когда я переставила гнезда. Второе гнездо, смотрите, 3 яйца. Они даже не заметили, что я их переселила.
Так, здесь нету. Это пластиковое. В следующем гнезде. Ого! Аж 3. А, это же резиновое. Это резиновое. 2 яйца зеленых. Молодцы. Получается, я в день собираю 2 раза яйца. Вот это да. Так, может быть, мне квочку отсадить в теплицу? Вот я еще думаю, чтобы она там посидела, пока меня здесь не будет, пару дней. И в этих гнездах тоже я показывала, куры заходят. Давайте будем смотреть. А тут кто-то сидит. Так, а ну-ка. Дай мне посмотреть яйца. О, есть. Есть тут, смотрите. Класс. Боюсь спугнуть курицу. Не очень хочется мне ее пугать, чтобы она там привыкла нестись. Потому что это все те куры. Это все те куры, которые неслись на пол. Вот, молодец, правильно. Так, еще посмотрим, что здесь у нас. Здесь еще есть. А вы знаете где? Они сюда в дырку упали. Смотрите, какие большие. Смотрите, какое большое. Это ливенская ситцевая. Можете сравнить, смотрите. Это куры-молотки. Смотрите, размерчик. Это ливенская ситцевая. Даже классно, неплохо было бы, знаете, в следующем году ливенскую ситцевую досоединить с моей чубатой. Это будет класс. Это будут крупные яйца. Вот это да. Так, что тут у нас? Все. Во втором гнезде у нас. А здесь пока ничего нету. Все, здесь нет ничего. И еще проверю это гнездо. Металлическое гнездо. Это гнездо будет уже без соломы. Так, здесь ничего нету. Сколько яиц снесли мои куры после переселения. Сразу после переселения. Иду к старым курочкам. Посмотрим, как они адаптировались. Так, а у старых кур что у нас тут? Есть яйца? Так, давайте смотреть. Петух привел какую-то курицу, наверное, в гнездо. О, снеслась. Сейчас опять пойдем в соседний вольер к молодым курочкам. Что у нас снесли? Старые куры. А старые куры снесли горячие. 3 яйца. 3 яйца старых. Это после переселения. Красота. Все. Тут ничего больше нет. И еще надо посмотреть металлическое гнездо. Металлическое гнездо. Оно тут также и будет стоять. А здесь у нас одно яйцо. Одно яйцо в металлическом. Неплохо. Так, закрываю гнездо. Насесты помыты, чистые, доместосом и под напором воды. И, естественно, щеткой. Все хорошо промыла и прочистила насесты. Молодцы!
Вот такое спокойствие должно быть в курятнике. Никакой беготни, никто ни за кем не должен бегать. Тишина и спокойствие должно быть. И тогда куры отблагодарят вас яйцами. Ну а теперь я иду уже за яйцами и к шелковым. Я уже видела. Вот эта курочка снесла яйцо. Но, к сожалению, снять я не успела. Вот она сидела в гнезде. И я ее здесь видела. Вот, видите яйцо? Ну вот, а теперь уже вот это уже и все. Вот такая красота. Думаю, что переселение всех устроило, всем понравилось. Все довольны. Яйца несут. Значит, все нормально. Яйца несут, значит, все им нравится. Уезжаю и еще хочу проверить гнезда перед самым отъездом. Нету. Ну и квочка. И у старых кур перед самым отъездом тоже захожу и смотрю в гнезда. Одно есть еще мне на дорожку.